Поймал баг Демеля, 3000 Демель. Сейчас покажу. Включаем Демель. Как видите, вал вращается рывками. Вот звук. Вот, расчехлился. Показываю, что в щелях для лопастей пусто. Никаких предметов не застояло. Вот, уже расчехлился. Вращается более-менее, но все равно. Также видно небольшое биение. Вот эта вот шайба нижняя. Вот. И показываю, что опять-таки, что пусто во всех щелях. Никаких палок не стоит моих, которые блокируют крыльчатку и не дают ей вращаться. Это 3000 Демель, купленный 31 числа. Сейчас покажу его маркировку. Фокусируйся. Так, секунду. Протру линзу. Вот, показываю. Что ж не фокусируется-то? Вот. Дата изготовления и серийный номер. Так, показываю, что это минимум. Выключу. Включу. Вот. Также, если увеличить обороты, слышен звук. Но вращение теперь более-менее стабильное. Так, надеюсь, звук вам слышно. Увеличим обороты. Еще больше увеличим. Еще больше. Уже был слышен такой пронзительный свист, которого изначально не было. Изначально это в первые 2 дня после покупки. Вот. Максимальные обороты сейчас включу и послушайте. Вот. Но на минимальных, если включить снова минимальные, вот, показываю. Оп, минимальные. То вращается вал уже снова. И, кстати, появилось какое-то странное биение. Сейчас покажу. Камера, конечно, у меня офигительно умеет фокусироваться, но какое-то странное биение. Раньше такого не было на насадке. Это насадка Speed Click. Сейчас я ее сниму. По ощущениям цанга и зажим цанги теплый. Почему он нагрелся, я не знаю. Скорее всего, в верхнем подшипнике, который вот здесь стоит, есть какое-то трение. Эта часть теплая уже. Так, сейчас сниму. Да, теплая цанга. Вот. Намного теплее, чем человеческое тело. Так, снова включу. Так, сейчас попробую.
сфокусировать. Так, минимальные обороты. Вот, кстати, еще есть замечательный баг. Вот этого ползунка. Он сейчас стоит на самом низком делении, но видно, что не вот, но чуть-чуть стоит его влево-вправо чуть-чуть буквально шатнуть, как он заработает. Ну, на это грех жаловаться. Иногда еще бывает, что он, когда полностью поставлен на этом положении, он не сработает, пока вот такого рывка не будет. Вот. Вот. Сейчас точно он в положении стоит, потому что был щелчок. И вот даже следующее положение, как видно, он не работает. То есть он сейчас выключен. В таком положении. Чуть-чуть сдвинул, он заработал. Так, а вот без насадки. Так, работа уже более стабильная. То есть он лучше работает. А нет, все равно обороты плавающие. И сейчас по звуку они упали. Надеюсь, вам слышно. Я снимаю на самый дешевый телефон, поэтому вы уже извините. В общем, такая штука. В первые 3 дня мне очень нравилось, но вот сегодня буквально произошел такой косяк. То есть она работает не так, как должна. Это печально. На самом деле очень удобно для моих целей и подходов.